Нас через сеточку процедили, Алиса в зазеркале, депрессия в рецидиве. Через кила небесные тянется их связуя. В разорении материя, темное безумие. Звезды соединяют тончайшие нити ужаса. Привяжите веревочку, затяните потуже к батарее, потом себе как умеете. Поздно пока не стало, чтоб не вылетели в космос. Через дыру на кухне, в пластиковые окна. В пятки уходит дух, зато уж какой видок. Тут и звезды горят, а между ними липкий ужас. Да такой, что предпочтительнее ад или свесится на Голгофе. И Хайдеггеру не светит никакой великой полночи, лишь ужас философии. Не пустота и не небытие, это родное, все узнал бы, шепчет что-то другое мне. Не отвечайте зеркалу на вопросы, воспринимайте безумие не всерьез. И осознавайте, что не вернете слез, падающих по вам под шепот далеких звезд. Не отвечайте зеркалу на вопросы, воспринимайте безумие не всерьез. И осознавайте, что не вернете слез, падающих по вам под шепот далеких звезд. Шепот далеких звезд, под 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 шепот далеких звезд, слез падающих по вам под шепот далеких звезд. И все понять, это в каком бреду бы мог. Может быть, в этой липучей пустоте бытует Бог. В космосе это тропа герметика, не вдохнуть, терпеть это скажи как конкретики кто-нибудь. Но тут точно не может быть мало места. Тьма нескончаемая, но чую-то, что мне тесно. Что-то не так, кроме оков. Я ощущаю трепет от принадлежащих миру нашему богу. Они боятся, они чувствуют изнанку, как и ты. Чувствуют чужака, его шепот из глубины. Да подлинно осязаю ползущую по лицу. Изнанку непонятную даже отцу-творцу. Сам шепот, слушая каждый раз внутри себя, ощущая расход и движение фаз. Смещение по оси на крыше небес колес. Утяжеляется шепот далеких звезд. Не отвечайте зеркалу на вопросы, воспринимайте безумие не всерьез. И осознавайте, что не вернете слез, падающих по вам под шепот далеких звезд. Не отвечайте зеркалу на вопросы, воспринимайте безумие не всерьез. И осознавайте, что не вернете слез, падающих по вам под шепот далеких звезд. Шепот далеких звезд, под шепот далеких звезд.